опять сегодня не пришла, а я так ждал, надеялся и верил, что зазвонят опять колокола, колокола, и ты войдешь в распахнутые двери, что зазвонят опять колокола, колокола, и ты войдешь в распахнутые двери. Перчатки снимешь прямо у двери, небрежно бросишь их на подоконник. Я так замерзла, скажешь, обогрей меня скорей, и мне протянешь свои озябшие ладони. Я так замерзла, скажешь, обогрей меня скорей, и мне протянешь свои озябшие ладони. Я их возьму, и каждый наготов, перецелую, сердцем согревая. Ой, если б ты шагнула на порог, но порой шли последние трамваи. Но если б ты шагнула на порог сюда, но порой шли последние трамваи.